В Болгарии подвели итоги главного турнира года в мире дзюдо для спортсменов до 18 лет, юношеского чемпионата мира. Более 400 молодых дзюдоистов из 60 стран планеты боролись за звание сильнейшего. Российская сборная, выступая в нейтральном статусе, доказала, настоящий класс и сила духа не зависят от флага на форме. Наш спортсмен Рахим Хамхоев провел на татами настоящий мастер-класс и подарил одну из самых ярких побед этого турнира. Чтобы взойти на высшую ступень пьедестала, воспитанник ФОКа села Яндыри Рахим Хамхоев провел 5 безупречных схваток. В решающем поединке он не оставил шансов представителю Казахстана Джилкайдару Мухаммад Али. Его филигранная техника и мощь вызвали восхищение не только у болельщиков, но и у судей с комментаторами. Важно отметить, что ранее Рахим Хамхоев уже одерживал победу на престижнейшем турнире – юношеском первенстве Европы. За еще раз чисто Япония. Так монголцы аутерсу, так латвийцы аутерсу, так казахцы аутерсу. Мы что ехали? Сорязу уже ехали, мы что охотовали? Да, сорязу уже ехали. Кохту Япония раз подхватил бросока. Со зире ты жвор. Говори, казах. Необычный стиль борьбы у Сибора. За этой блестящей победой стоят годы самоотверженного труда и правильная подготовка, рассказывает тренер чемпиона Сулейман Цичоев. А так масхан спарринг выезжает до поимгушете до в другие регионы до и спортивные мероприятия что ухто масхана. Это цеяха шкичу мыштаевать. Серьезно, я и ханялчу с возраста игры чуагаю старте мире ажу до 18 лет хотел лака стартият цинк хаджа وابوه باب техника тактика психология юх восстановление маслул хамацы кичуя. Рахим Хамхоев – новое имя, которое уверенно заявило о себе на мировой арене. И это, видимо, только начало большого пути. Адам Мережков, Султан Булгучев, Магаз 24.